Всем привет, с вами я, Валерий. Сегодня мы будем играть в Метель. Как очень быстро пройти Адель, Как быстро пройти Адель, я вам сегодня покажу. Погнали. Как же мне надоели эти постоянные Пельмени. Не выходи, не гуляй, говорили мне родители. Я чуть тестоп все украл, извините. Но меня не трогайте. Я уже взрослый человек и могу сама решить, что мне делать. Рано утром я собрала вещи, села в автобус и поехала. Вот я рекламу ненавижу, но мне постоянно попадается, конечно. Как очень быстро пройти Адель. Вот так вот. Без одной цели. Тише, тише, не бойся. Что там случилось? Я даже говорить не буду, потому что это будет очень быстро. Что за шум здесь был? Простите, я случайно облокотилась на горячую трубку. Пойдемте. Здесь убраны фотографии. Что-то здесь не так. Здесь кто-то был. А это фотографии жены матери. Все на месте. Вроде все на месте. Убегай отсюда, быстрее шуруй. Отлично. Теперь мы поделаем так. Идем. Часики. Пришло время покончить с этим. Сейчас мы пройдем за 2 минуты. Пожалуйста. Думаешь, я этого хотел? Я знаю. Ах ты подлец! Две минуты 14 секунд. Отлично. Меню. Начать игру. Теперь проходим Алан. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога шла через небольшой лес. Впереди виднелись тускло. Короче, каждый раз, когда буду заходить в голову, у меня будет реклама. Ни домов. И вдруг мне показалось, что... Нужно выбираться отсюда. Не знаю. Нет, нет. Какого черта? Нужно поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Не заметить ничего. Стоп, я ящик закрыл? Я не вижу. А, я его не открывал. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Можно мы все это примерим? Чтобы понять, что
что МТС премиум это выгодно, не нужно разбираться в математике. Нужно разбираться в людях. Просто определите 3 самых близких, добавьте их в МТС премиум и пользуйтесь 4 подписками по цене одной. Для тех, кому сложно разбираться в людях, вот вам математика. Отлично. Ее лагает. Тут отвертка. Отлично. Какой-то знакомый спаун. Да, знакомый. Так. Гвоздодел. Тут у нас вот. Считай, что мы уже почти все сделали. Нет. Что это за шум? Ё-моё, лагает. Все, считай, мы уже все сделали. Засов есть, кирка будет. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Осталось только рычаг, чтобы он принес. Видимо, показалось. У меня вопрос, тут магнит какой-то. Все, мы уже прошли, считай. Мне места нет. Что вам еще рассказать? Вот прямо здесь, на этом месте, где музей стоит, здесь столько народу полегло. И наших, и немцев. Какого черта? А мне мой напарник рассказывал, что здесь по ночам на выходные Все, сейчас принесет рычажочек. И мы выберемся. Все, изи катка. Изи катка. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Видео. до звонка деньги будут. Твою же мать! Какого черта? Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Хватит у тебя все. Вот засов есть. Давай, быстрее! В следующем ролике проверим, что будет, если включить лифт, а потом уже через него сбежать. Хотя, давайте сейчас проверим. Только в следующем раунде. И закончим этот ролик. Позже сбежим так. Где ты, черт возьми? Я нигде. Сейчас тебя для превьюшки сделаем.
превьюшкой будешь. Сейчас мы с тебя превьюшкой сделаем. Нормально. Превьюшечка хорошая. Смотрите, какие декорации сделали хорошие. Отличные декорации. Хе-хе. Он говорит, зачем надевать туфли, которые нужно нести в руках. Блин, Жень, заканчивай уже, а? Ну, он думал, что автобус, который ходит раз в день, это шутка. Это у них по Англии, это шутка. А у нас это график. Ага, ну чё? Скажи мне, Лёха, Ну-ка, сейчас будем заканчивать. сейчас он на такси приедет. Да. Все, отлично, пошли. И сейчас будем проверять. Алан, опять. Работа немного затянулась. И мне пришлось возвращаться домой. На улице была метель, я шел и думал, как бы поскорее вернуться домой. Не хотелось в такую погоду находиться на улице. Дорога. А я, знаете, еще понял. Я из-за напряжения не смогу залезть в клетку. А, хотя у меня идея есть. Только надо найти засов. Твою же мать! Что это за шум? Стой, тут засов есть? Не, вроде тут Нужно нет. поскорее вернуться в клетку. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. Погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Я не умею этот пароль отгадывать, так что извините за рекламу, если вам не нравится. Гвоздидер. Наверху ничего. Рукоятка. Нет. Какого черта? Нет! Время поджимает. Мне показалось, мне не дают закрыть. Так,
Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Что это за шум? Значит, он принесет что-то там. Мы сможем это сделать, когда засов добудем. Он нас током накажет или убьет? Просто интерес. Я смогу достануть? Нет. Погоди-ка. Видите, там засов такой лежит. Что-то здесь не так. А нет, там болторез. Видите, там болторез. Видимо, показалось. Там болторез. Это получается, что там в этом засов, что ли, лежит. Поместили туда. Тут ничего. Сейчас мы узнаем. Дверь открыть. Ой, и закрыл. Ладно, пофиг. Подаем напряжение. Лифт. Нет, нет. Интересно, что он сделает? Сейчас напряжение выключить. Интересно, что будет. А ну, живо открывай дверь. А мы такие тут ля-ля-ля, ля-ля-ля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Просто интересно было. Ну, держись! О, разработчики и на это сделали. Прикольно. Они к этому тоже сделали, а потом он остановится и типа... Они еще это добавили. Ну, держись. Кто слышал, кто не слышал. Если... Это был познавательный ролик, потому что у Топси такого еще не было. Я желаю удачи. Всем пока.